Володимир Борисович, Уважаемые коллеги, я предлагаю немножко вернуться все-таки к началу передачи. На самом-то деле, вот все вот рейдерство, о котором сегодня мы говорим уже почти час, делится <сёжес> на два как бы, основных таких вот пласта. Тихое рейдерство – это то, о котором мы сейчас вот говорим, когда фермеры и крупные, и средние сельскохозяйственные предприятия разным путем, в том числе и обмана, получают право на использование земли. Почему тихая? Потому что, как правило, это вот дальше передачи, исков не идет. И э, громкое или горячее рейдерство, то, с чего начиналась передача, когда уже у этих фермеров и средних сельскохозяйственных предприятий другие, более ушлые и хитрые товарищи пытаются забрать то, что выращено э, на этих гектарах. И происходит действительно, это вот как правильно мы сегодня говорили, в течение, мы говорим уже, допустим, о горячем рейдерстве или громком, происходит в течение нескольких недель в году. Да, и само собой разумеется вопрос, что же делать? Что делать тому владельцу, как бы не владельцу, а уже фермеру или сельскому предприятию, или сельскохозяйственному, который сегодня имеет разные документы, но оно эксплуатирует эту землю, оно выращивает. И действительно, получается так, что, к великому сожалению, основа рейдерства заключается в том, что в каждом шкафу этих предприятий или фермерских лежит или стоит так называемый скелет. То есть они изначально, вот коллеги Киваю, значит, они с этим согласны, изначально что-то делали не по, праву, не по закону. И в таком случае, действительно, ну, жалобы – это нормальное явление, но самый главный вопрос – который, вот, наверное, сегодня было бы интересно услышать в том числе и таким фермерам, а что же им делать? Все равно, сегодня они имеют документ на пользование этой землей. Сегодня уже урожаи заканчивают убираться, в основном уже убраны. Как защитить себя в этот момент? Абсолютно правильно то, что говорил Романа о системе SMM, SMS, маячок. да, SMS маячок когда ты подключен к этой системе, ты понимаешь в считанные минуты, ты получаешь информацию о том, что в госреестре произошли изменения твоего <как> права. Еще да, произошли изменения по э, тому, что ты имеешь право пользоваться этой землей. И само собой, разумеется, в этой ситуации ты уже можешь дальше действовать таким образом, чтобы не допустить, потому что, коллеги, правильно сказал кто-то сегодня, это бандитизм. Так вот, эти бандиты, они что же боятся? Они по большому счету боятся войти в полноценную конфронтацию с одной стороны с вооруженной охраной, с другой стороны с большой массой людей. И все чаще они уходят с площадки, когда они видят, что их готовы встретить. Так вот, в такой ситуации, что делать фермеру или хозяйственному предприятию? Это первое, это нанимать охрану, а второе, поднимать тех людей, которые могут его поддержать. И как ни не сложно, но все-таки этот месяц созревания урожая стоять по периметру и охранять то, что ты боишься потерять. Поэтому, когда мне рассказывают огромное... Я только вернулся, объезжал всю Николаевскую область, когда мне рассказывают, ну вы же понимаете, что это стоит денег. Я, говорю, я понимаю. То есть, когда у тебя все забрали, и ты плачешь, и говоришь, у меня все отобрали, я не виновен, меня подставили, обманули. Хотя на самом-то деле тоже тут все не очень однозначно. Но факт такой, урожай у тебя отобрали. У тебя нет ничего. С другой стороны, ты мог бы обратиться в том числе и в государственные правоохранительные органы, вот э -э -э -э, бывшая вневедомственная охрана теперь, да? да, да, вот, которые могут осуществлять mm -hmm. подобную деятельность. Сейчас, ты вот. предоставляешь документы, по которым ты имеешь право на этот урожай. Это э -э превентивная мера, но это мера, которая сегодня может работать. Рейдер боится света, рейдер боится ответа, коллеги. Давайте все-таки, наверное, вернемся к теме, с вашего позволения, вот этого рейдерства, потому что на самом-то деле это на злобу дня. Сегодня еще не все урожаи собраны и не со всех таков перевезен он на элеватор и продан. А, потом, Я думаю, что точка в этом вопросе будет поставлена немножко по-другому. Давайте вспомним, что более 20 лет назад первая волна рейдерства по стране уже прокатилась. Помните о чем? Сертификаты. Сертиф... Ваучерные сертификаты. Коллеги, кто-нибудь здесь, вот присутствующие, в том числе уважаемой э, студии, вообще кто-то знает, куда делись ваши деньги, ваучерные сертификаты, с тех времен? Вы Кто-то из вас получает доходы от того, вам же дали каждому кусок собственности э, в этой стране. И вот сейчас вот опять-таки новое э, действие, это вопрос о земле. Вопрос. Точка тут будет поставлена очень просто. Это открытие легальное открытие рынка земли. Вот в тот момент вот эти все отношения, вот эти документы, все они превратятся ни в что. Вот вот такие товарищи будут иметь право полноценно продать свою землю один раз и навсегда. И вот этот э, этот инструмент действительно прекратит вот эти споры. И вот это тихое рейдерство уйдет в Надо до этого добраться, надо до этого дожить. И в какой-то степени вот я человек, который был категорически против еще некоторое время назад э, о, об открытии рынка земли в нашей стране, вот сегодня я занимаю уже противоположную позицию. Именно с точки зрения вот защиты тех людей, о которых говорил и уважаемый депутат, э, об этих э, пожилых людей, людях, которые имеют право получить свою часть. То есть мы свою часть ваучерной приватизации 20 лет назад проп, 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 ну как бы потеряли. Давайте хотя бы вот сделаем так, чтобы сегодняшние люди, которые находятся на земле, получили то, на что они имеют право. Правде НСФ в себе При всем моем уважении к коллегам и понимании, что нынешнее правительство пытается разгрести то, что было сделано попередниками, да, такое красивое слово, за предыдущие 20 с лишним лет. Коллеги, мы четко должны понимать, что этот кабинет министров может не доработать до конца этого года. Да? Там есть обещание закончить его деятельность в связи с непринятием пенсионной реформы и тому подобное. И опять-таки, вот то вот красивое мероприятие, когда министр вдуматься жителю районного центра, даже не деревни, для того, чтобы попытаться добиться правды, надо идти к министру. Извините меня, это позор. Это позор, который вот я сегодня смотрю и думаю, боже, как вот вернуться домой и рассказать своим детям о том, что для этого надо было, чтобы министр приехал? Поэтому я не вижу перспектив здесь, кроме как действительно появления рынка земли. Это первое. Второе я четко понимаю, что с учетом того, что коллеги говорят, что отсутствует криминальная ответственность передана в суды это не срок 10 лет или какой-нибудь другой с конфискацией. то есть ни один рейдер земельный не понес наказание и не понесет мы четко понимаем значит следующий сезон мы получим еще большую волну громкого рейдерства по одной простой причине оружие становится больше, Народ становится еще беднее, у людей э, формируется уже понимание: зимой перезимуем, а на весну начнем целиться ну, будем искать новые мишени. Какой выход из этого? Однозначно, вот то, о чем я говорю, рынок земли первое, второе ⁇ это формирование самостоятельной э, безопасности на основании тех возможностей закона, в том числе закона о охране собственной частной собственности э, и тому подобное, которые присутствуют в нашей стране. По-другому, э, я не вижу э, рекомендации по построению. С вашего зрения, просто вопрос к нашим уважаемым общественникам. Скажите, пожалуйста, вот я много слышал сегодня терминов в отношениях между владельцами земли и арендаторами. Я ни разу не слышал слова «неоплаченный пай». Вы хотите перезаключать, или вернее не вы, они хотят перезаключать, но, но деньги или паевые выплаты все-таки берете? Вы хотите получать другого за большие деньги?